изгнанникам поручено не отправляться вплавь. Молчание поручика в прозрение направь. И в ряби бездыханнейшей на глетчере воды поставь его, как парусник, и вместе до звезды отправьтесь в утешение судеб о жернова, все те же в прегрешении и мелют в ней слова мукой добротной загодя запасся господин, а дом бледнеет в заводе, как сон, как Бог один.